Короче, всем привет! Сегодня у нас конкурс. И первый приз это вот такой набор. Кстати, вы должны написать в комментариях имя, фамилию, отчество и где вы живете. Если вы живете в России, Башкортостане, в Уфе, тогда я вам могу отправить. Вот первый приз такой набор. Второй приз такой крючок. Третий приз такая резинка пахнущая. Четвертый приз такая штучка для сна. Пятый приз такая штучка. Шестой приз такой камушек. Вот, видите? Это камушек. Вот. Вот видите? Вот. Извините. Ну вот. Итак, первым вы должны написать фамилию, имя, отчество, сколько вам лет, года или рождения, где вы живете. Короче, всю информацию о вас. И добавляйте меня в ВК. Я сфоткаю вас, сфотку призы ваши. Так, короче, там 10 или 7 призов. Короче, я сфоткаю Эвелина Фазылханова, у меня там написано. Я так и красным колпаком. Ладно, всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Но это реально призы. Пока. Нет, лучше пока не сел зарядка, буду сейчас. Короче, всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ну, камера, выключайся. Всем пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.